Лягушка и ворона, якутская сказка. Однажды в летнюю пору лягушка выползла на берег озера. Неожиданно ее схватила ворона. Схватила как следует, зажала в клюве и полетела через озеро к другому берегу. Ворона держит лягушку поперек живота. Рот у лягушки открыт. Она и говорит вороне: «Я слышала, ты прямой потомок знатных и родовитых предков. Рассказывали то, что все в вашем роду по наследству получают громкий голос». «Да», не удержавшись, поддакнула ворона и выронила лягушку в озеро.